с тобой здороваются. Я говорю, мама, они меня знают. Она, а что они тебя знают-то? Я говорю, мам, я вообще-то гражданин города Новокузнецка. Она шла долго-долго, молчала, потом говорит, господи, мой сын городской сумасшедший. Но я не забуду объявить того, кто после меня, но сначала спою. Вы знаете, действительно много приходится путешествовать, и на одной из кассет я нашел замечательную песню, которую редко поют. Думаю, во как интересно. И спел ее несколько лет назад для друзей здесь, вот в этой обстановке. А за спиной у меня стояла Таня Висбор и говорит, а песня-то чья? Я говорю, твоего папы. Так что открытия еще нас ждут. Видимо, где-то лежат какие-то кассеты какие-то, и надо только их найти. Не провожай меня. Не провожай меня. Не провожай. Ты жди меня. А провожать не надо. Лежит земля туманами свежа. Лежит моя дорога, как награда. И каждый день прожитый без тебя еще придет со мною расплатиться. Еще вдали мне ветры протрубят, что уезжая, надо бы проститься. Мой странный мир обрадуется мне, придут рассветы у огня согреться, и по гитарной тоненькой струне сползет роса и упадет на сердце, и запоют ребята у костра, и затрубит гласиха электричкой. И будто бы ни пуха, ни пера от бед моих и от моих привычек. Но каждый день наращивает стон, и он растет во мне настойчиво и грозно, и я кричу помятый микрофон. Ты приезжай, пока еще не поздно, пока луна как острие ножа, пока ледок к утру на лужах тает, пока земля туманами свежа, пока еще к нам вертолеты прилетают. Не провожай меня, не провожай.